Всем привет, с вами я, Макс и Макс, и сегодня мы попробуем сделать бумажный кораблик вот такой. Для начала нам нужен один лист бумаги размера А4. Ну что ж, приступим. Складываем лист пополам. Потом еще раз. Все сминается. Потом обратно его убираем. Потом из этих углов начинаем складывать треугольнички вот на эту вот полоску. Делаем это вот так. Сразу два слоя складываем. Не по одному, сразу два. И вторую также. Разглаживаем. Потом начинаем складывать вот эти вот края. Вот по одному слою. Сперва вот этот слой. Складываем края. Переворачиваем. И точно так же сделаем здесь. Чуть-чуть не получилось. Секундочку. Теперь делаем вот так. И вот эти вот эти вот конца должны вот тут вот быть. Складываем их. Разглаживаем. И на обратной стороне делаем то же самое. Теперь их разворачиваем. И потихоньку вытягиваем концы. Разглаживаем его. Ну вот и все. Вот он, кораблик, как и этот. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.